программе насчет времени до полного исчезновения татар. Вот давайте сейчас посмотрим. По состоянию на 10 ноября 2021 года, то есть на сегодняшний день, нам осталось чуть больше 82 лет. За основу этого таймера было взято произведение классика татарской литературы Гаяза Исхаки «Исчезновение через 200 лет». И вот эту антиутопию Исхаки написал в 1903 году. В ней вот автор описывает гибель последнего представителя болгар, умершего в Казани в июле 2103 года. Главными причинами конца татарской нации Гаяз Исхаки считал нежелание соотечественников идти в ногу со временем, невежество и консерватизм. И вот таймер, мы назвали его предупреждение народу, да, что нужно сделать сегодня в первую очередь, чтобы остановить вот этот счетчик. Об этом, наверное, сейчас детально разговариваем. Вот как знакомы были с подобным счетчиком, Мансур Аязович? Ну, конечно. Вот эти 82 года вас как? Гаяз Исхаки – это великий наш писатель. В определенном смысле он пророк, но надо понимать, что это произведение, инкираз, это, во-первых, художественное произведение, это надо так понимать. Потом это в определенном смысле это метафора и предостережение. Вот, то есть мы должны, Гаяз Исхаки поставил эту проблему. Она действительно существует, потому что очень много моментов, которые вызывают чувство пессимизма. Но есть очень много моментов, которые способствуют и оптимизму. То есть татарскую нацию уничтожить так вот за 200 лет или за сколько-то, по-моему, невозможно. Потому что вливание татарской нации в 1552 году в российское государство, оно предопределило развитие не только татарской, но России всей. Это же вся Золотая Орда, все вот эти территории, где до этого русские не жили, да. Это и сегодняшний день это огромная роль татарского народа в существовании российского государства. Поэтому так быстро все это не произойдет. Никаких 82, да. Я думаю, что нет. Гаяз Исхаки предупреждал татарский народ, что надо идти в ногу с прогрессом, надо получать современное образование. Но его пожелания на данный момент, я считаю, выполнены. Татарский народ сейчас получает современное образование, но, к сожалению, только на русском языке. И при этом татарский язык выживается из жизни. Он в быту сохраняется, танцы, пляски, там тюбетейки, все это атрибутика есть, но в обыденной жизни, в производстве татарский язык не применяется, а причина этого – отсутствие татарского языка в высшем и техническом образовании. Вот об этом чуть подробнее. Вот это очень серьезная проблема. То есть вы считаете, это пока еще угроза? Потенциал есть у татарского народа, такое образование на полилингвальной основе, включая татарский язык, получать. Потому что образование на русском языке, там же все терминологические базы, она иностранная. Там, например, трактор, машина, гайка, болт, к которым мы привыкли, как русские слова, они не русские. И, кроме того, интеграл, дифференциал, все это математические термины. Даже школьные предметы, ни одного предмета на русском языке нет. Ни химии, ни географии, ни биологии, даже не литература, даже история – это не русские слова. И поэтому татарский язык на этой международной базе терминологической очень даже может быть применен и в высшем образовании, техническом образовании, например, теоретический механика, по-татарски теоретик механика. Всем все понятно, да? Ильнар, да, я продолжаю вчерашний свой спич, который под конец программы начал говорить, да. Безусловно, соглашаюсь с тем, что сейчас только что сказано. И у нас действительно на сегодняшний день мы в такой ситуации, что о каком-то поступательном развитии вперед, вот в части развития татарского языка, говорить не приходится. Нам сейчас вопрос выживания стоит. То есть о том, чтобы хотя бы сохранить то, что есть, и, там, не знаю, оттянуть это на максимальный срок до лучших времен. Да, здесь вот сегодня говорилось о школе, вот Марат Вазыхович говорил о полилингвальной системе образования и так далее. Сейчас вот вопрос стоит о том, чтобы вот эти системы полилингвальной школы, которая разработана была, она все-таки стала полилингвальной, потому что на сегодняшний день те же самые шаймические школы, они преподают только до 4 класса, там, например, музыку или там какие-то рисования на татарском языке. Дальше уже на татарском языке, кроме предмета, ничего нет. Это первый момент. Второй
Второй момент. За пределами Татарстана на сегодняшний день остались кафедры татарского языка, то есть там, где готовят учителей татарского языка, только в Башкортостане. В Тюмени они были, их пытались, они были закрыты лет 15 назад, их заново пытались открыть, но это уже невозможно. То есть это говорит о том, что если один раз мы потеряем, мы заново это восстановить не сможем. На сегодняшний день в той же Башкирии в 3 местах готовят учителей татарского языка. Это Башкирский государственный педагогический университет, Башкирский государственный университет в Уфе и филиал Башгосуниверситета в Стерлитамаке. Там кафедра татаро-чувашского языка. Вот, допустим, на примере кафедры татаро-чувашского языка я могу сказать, что то, что она на сегодняшний день существует, это во многом только заслуга татарской и чувашской общественности. 5 лет назад эту кафедру пытались закрыть. И в первую очередь, когда пытались закрыть эту кафедру, там, письмо такое открытое к властям с требованием этого не делать, выдвинула именно местная чувашская общественная организация. То есть, если бы общественность местная, она не сподхватилась, то мы, татары, потеряли бы одну еще кафедру татарского языка, а у чувашей в Башкортостане вообще не было бы. Сейчас такая же проблема стоит над кафедрой татарского языка в Башгосуниверситете в Уфе, потому что с этого года там впервые не стали собирать очное отделение, там только заочники. А учитывая, что Башгосуниверситет в будущем году будет сливать с Уфимским авиационным университетом, то, вероятнее всего, эту кафедру также ликвидируют. И поэтому, еще раз говорю, говоря о постпереписной жизни, мы должны думать прежде всего о том, чтобы сохранить то, что есть, и туда выдвинуть силы. И думать о том, чтобы вот эти все наши бастионы, которые еще есть, театры, кафедры татарского языка, и там школы и так далее, сохранить тех регионах, где татары будут жить в будущем. Потому что на Дальнем Востоке они оттуда уезжают. Допустим, там в районах Крайнего Севера также татар в будущем не будет, это надо признать. Но мы останемся в Татарстане, мы останемся в Башкирии, мы будем в Москве, потому что туда народ съезжается. И поэтому, все силы бросить надо эти ключевые регионы. Ну, то есть это дело только общественности? Общественности, Всемирного конгресса татар и Татарстана. Наша самая главная проблема, вот это 30-летнего существования суверенного Татарстана, то, что мы все время ищем татар где-нибудь там за рубежом. Или мы там говорим, вот там татары живут в Магаданской области. Но надо открыть глаза уже в конце концов. Мы должны понимать, что в Магаданской области через 20 лет там татар не останется. А зато в Башкирии, Татарстане не будет. Поэтому все силы мы должны отдавать сюда. Так, Очень просто на самом деле. Дин, необходимо понимать, вот сейчас я послушала очень страшные, очень грустные слова. Но давайте честно признаться, как татарский, так и русский язык для науки вымирает. Мы сейчас говорим, что татарский, но русский язык также в будущем и не нужен будет. Мы все переходим на моноязыки, тот же самый английский, китайский. Безусловно, язык необходимо сохранять. Хочешь почитать Гаяза Исхаки – знай язык, чтобы понять всю структуру этого произведения. Но при этом мы должны не забывать о материальном наследии, о котором мы часто забываем. У нас многие не знают элементарно, что такое костюм, что такое кожаная мозаика, и мне предъявляют, потом говорят, вы что, вы открываете для нас что-то новое, что-то неизвестное, а на самом деле это наше наследие. То есть не нужно однобоко то-то или то-то сохранять, нужно все сохранять. Но при этом необходимо понимать, что есть какие-то аспекты, которые они на самом деле уже изжили себя. Как бы мы ни хотели бы сохранить татарский язык в науке, я думаю, что на данный момент это не главенствующая позиция. Потому что элементарно мы не можем сохранить базовые знания языка. А говорить уже о науке татарской, это, мне кажется, уже совершенно другой этап, который на данный момент для нас просто нереализуем. А вы в чем сейчас видите угрозу для, вот если посмотреть на счетчик? Я вижу вот образование угрозу в том, мы услышали, да? Вот что еще? Мы не знаем своей культуры, ни материальной, ни духовной. Это большая угроза, потому что когда дети в детских садах элементарно не знают, что же носили их прабабки, это уже угроза, потому что они не знают свой культурный код. Нам надо прежде всего застолбить, наверное, наши какие-то особые татарские Безусловно, культурные я согласна, ценности. То есть согласна. Шотландцы в мире знают по волынке и по юбке, а как нас татар будут знать? По тюбетейке и по чак-чаку. Ну, пока да. тюбетейка и чак-чак, Это же тоже на самом деле... Нет, это... Нам нужны новые символы, современные символы. Не только новые символы. Нет, они должны соответствовать и эпохе, но при этом они должны и истоки отражать. Да. То есть, допустим, элементарный пример. У нас же есть такая вещь, как элементы нематериального наследия ЮНЕСКО. Вот до сегодняшнего дня, допустим, Татарстан, он ведет какую-то работу, потому что внести свои вещи туда. Но эта работа не такая планомерная, не стратегическая. Да? То есть, когда мы боролись за то, чтобы Казань получила вот статус ЮНЕСКО, да, это была планомерная стратегическая работа. Здесь также должна быть. Если ее не будет, то мы ее потеряем. Проблема здесь в том, что если мы застолбим за собой какие-то культурные вещи, да, какие-то предметы, нам легче будет сохранять идентичность
за пределами Татарстана, там, где действительно у татар уже нету ни языка, очень слабое познание в истории, но хотя бы вот как символ какой-то будет над головой висеть, это нам будет помогать. Элементарно. Большую роль Дети будет приходят в Национальный музей, там экспозиция, посвященная традиционному костюму татар, из 2 манекенов. Из 2 манекенов. То есть Я это наше благодарю. нематериальное Этот вопрос наследие, надо да. решать на каком-то глобальном уровне. Мы сейчас говорим на каких-то мелких масштабах, да? Нужна национальная идея, крупная, крупные сдвиги должны быть какие-то. То есть это надо вопрос решать глобально. Пока не будет национальной идеи. Национальная идея основываться, мне кажется, должны появляться какие-то... Все должно основываться на личности. Татарский генокод, он очень мощный, и он должен пробиваться. И он пробивается периодически, пока не в таком глобальном масштабе, да, появляются, допустим, вот приведу пример, да, вот есть маленький город Буинск, там появляется Раиль Садреев. И в маленьком городке он открывает театр, который обретает статус государственного. Проходит несколько лет, и Раиль Садреев там начинает уже международные театральные фестивали проводит. Все основано на личности. И наш генокод это позволяет. Вот, допустим, в политическом масштабе и вообще существовании сегодняшнего нашей республики, это Минтимир Шарипович Шаймиев, конечно, глобальную роль сыграл. Я думаю, что вот должен когда-то появиться у нас, и в ближайшее время, я надеюсь, появится лидер, национальный лидер, то есть генетический код, который идет из Золотой Орды, из всего нашего существования. И он должен, это должен быть тектонический. Мы сейчас речь ведем о каких-то маленьких Ну, вопросах. которые в конечном итоге становятся базовыми ценностями, принципами, фундаментом вот этой Пока у для нас есть создания фундамент, он национальной сохранен, идеи. и есть как бы поводы для оптимизма, там, вот та же самая школа Одемнар, да, она очень перспективна, интересна. Есть движение Салет, да, это потрясающе. Я общаюсь с этими ребятами, да, молодежь, и смотришь на их глаза, да, чувство Я оптимизма все-таки появляется предлагаю периодически, но не всегда. На этой передаче все не говорить. Потому что развитием татарского народа интересуются не только татары. Не только татары. Поэтому про Салят, про свои достижения, пожалуйста, тут не говорите. Надо говорить проблемы. Я потому что всю жизнь с этим и о том, сталкивался. куда мы идем дальше, и Все с чем. оценивают перспективы развития татар. Например, вы думаете, татары не могут создавать университет полилингвальный не просто так, что у них сил не хватает, что ли? Потому что есть силы, которые этого не хотят. Поэтому все тут говорить не надо. А потом на телевидении такие вопросы не решаются. Для этого должны быть... Обсуждаются, они не решаются, должны они быть обсуждаются. институты. Должны быть институты. Например, проблемами русского народа сотни институтов научных занимаются. А проблемы татарского народа какие институты занимаются? У нас в ЯЛИ даже нет кафедры философии. О чем вы хотите? И в Казанском университете нет. Нет юридических, нет международных отношений, которые бы интерес татар ставили вперед. Университет же нужен, чтобы не говорить... Вот многие узко представляют, что университет вот будет говорить только на татарском языке. Ничего подобного. Это будет полилингвальный университет. Он будет с английским, с привлечением русским языком, татарским. Но этот университет будет обсуждать проблемы татарского народа. Давайте послушаем, В всемирном как масштабе. Магнитогорске, Да, что Магнитогорске стоят дела. думают? Равиль Гатаулаевич, Да-да. да. Какое ваше мнение? Что мы имеем сегодня и с чем нам идти дальше вперед, Да, и чтобы, как вот чтобы были в ваших перспективы? краях обстоят дела? Вот Гаяз Исхаки сетовал на консерватизм татарского народа, но мне кажется, что в наших сегодняшних реалиях, когда весь мир несется в некое непонятное, неведомое глобальное будущее, консерватизм народа – это не самое плохое качество. Вот. И мне кажется, что некий такой вот сплав сильных крестьянских регионов, пока еще, которые сохраняются в Татарстане, Башкортостане, в Челябинской области, я имею в виду татарских, вот, и крепнущая интеллектуальная элита, которая тоже, значит, находится в Казани, в Москве, там, в других регионах, мне кажется, позволит еще какое-то время вот держаться на плаву и, так сказать, пережить этот период без времени. Вот. И я думаю, что у татар еще не самая плохая ситуация по сравнению с другими народами. Хорошо, спасибо. Мы сейчас прервемся на рекламу, потом продолжим. Не переключайтесь. Я еще хотел бы
Продолжаем ток-шоу «Точка опоры». Обсуждаем сегодня татарский мир между прошлым и будущим. Да, и вот следующий вопрос, да, вот тот самый сувенирный набор, да, про который мы так часто Туристы, говорим, правда, да, туристы, да, чак-чак, тюбетейка, там, балишляр и так далее. Это, конечно, нужно, да, но вот все-таки что нужно для того, чтобы дальше развиваться? Не просто сохранить, да, как у нас вот Рамис Латыпов, наш коллега, сказал, что сохранение — это стагнация, а вот нам нужно все-таки развиваться. Что нужно именно вот для развития? Какие проекты нужны? Инновационные проекты, культурные проекты. Вот, что да, нам предлагалось, нужно? что вообще нужно официальное представительство. Я бы хотел везде. сказать все-таки насчет развития. Но не развитие татарского народа, но не татарского языка. Татарский язык, он развит. Потому что вот это развитие языка у других народов производит впечатление, этот язык еще не развит. Его надо развить, чтобы он применялся в науке, в жизни, в технике. Например, Мы говорим вот у о нас нации. программа называется «Развитие татарского языка». В России тоже есть программа о русском языке. Но эта программа называется «Русский язык». Не развитие русского языка, потому что они знают, что русский язык развит. А другие народы, там применяют слово «развитие». Хорошо, что Поэтому нужно для слово от развития развития татарского народа, Хорошо, да, что но нужно? развитие языка, Марат наш Азипович. язык развит. Ключевые. Его надо применять в жизни. Ну, из чего состоит Ключевые, это что развитие? нужно? Ключевые, я думаю, с моей точки зрения, в поле деятельности моей, это высшее полилингвальное образование со включением татарского языка. Татарский язык должен быть в высшем образовании, в любом, Ну, прежде до него всего еще добраться техническом. надо. Еще с садика, наверное, и со школы. Но это естественно, само собой разумеется, я не исключаю. Но база в высшем образовании. И люди наши, татары такие, они идут, рвутся вперед. Они отдадут все, они должны быть впереди. Но татарский язык в этом инструменте должен быть. Друзья мои, в Всё-таки первую выше об этом. Что очередь еще, надо да? развивать, мне кажется, культуру и искусство. Это повлечет за собой и развитие и татарского языка, и всего остального. Насчет я в культуры пример я хочу сказать, привести товарищи, Якутию. все-таки Марат определение Азипович, культуры, Мансур вы Аязович сейчас скажет, откройте, для начала. откройте определение культуры. Это прежде всего производственные, общественные отношения. Это не танцы, пляски. Мы не говорим сейчас о танцах, Я плясках, мы сейчас говорим хочу о культуре, о театре, об искусстве. обратить Да. наше внимание на такую республику, как Якутия, да? Они глобально в последние годы развивали свой кинематограф, который обрел уже мировой формат. Якутия – это более маленькая республика, чем наша. И весь мир сейчас говорит о якутском феномене. И у них и язык развивается, и весь мир о них узнал. И у них есть традиция сейчас ходить в кино. Поэтому развитие искусства – это первостепенная наша задача. Особенно наш кинематограф, который самый высокотехнологичный, тиражируемый формат искусства. То есть это массовое искусство. То есть мы можем показать через кинематограф весь наш народ. Театр, литературу так сильно тиражировать невозможно. Ну и потому что достучаться язык до молодежи перевода и так легче, далее. Да. кино в том Потом числе. еще я хотел бы обратить внимание на такой момент. Не надо впадать в отчаяние. Весь мир всегда развивается поступательно и по-разному. Если сейчас какой-то произошел откат, да, это не означает, что у нас нация и наш народ исчезает. Ни о чем это не говорит абсолютно. И язык трансформируется. Язык не может быть стерильным. В него входит огромное количество иностранных слов. И русских, и английских, и так далее. Вот этого процесса. Вообще ничего не надо бояться. Мы мощные, мы крутые. Просто идем вперед. То есть необходимо, сейчас скажу, необходимо понимать, что нужна правильная популяризация. Мы живем в 21 веке. Без образования никуда, начиная с детского сада. Мы можем много говорить о высшем образовании. Если у тебя ребенок с детского сада не владеет языком, какое он может получать высшее образование? Но полилингвальная школа – это действительно правильно. И мы должны быть интересны для других народов. Если мы не интересны для других народов, которые не готовы прийти к нам и на нашем языке получать информацию, значит, рано или поздно мы закуклимся и потеряем себя. То есть эти аспекты необходимо обязательно учитывать. Но и при этом необходимо понимать, что без господдержки мы никуда не денемся. То есть, как бы мы тут ни говорили красиво и много, но без государственной поддержки, которая будет готова вкладывать в развитие языка, в развитие культуры, мы дальше никуда не продвинемся. Мне кажется, мы всегда начинаем ставить телегу впереди лошади, а лошади у нас на сегодняшний день нету. Я вот, когда говорю о лошади, я вот на примере хочу сказать так называемый, вот у нас несколько лет говорили о стратегии развития татарского народа, и как я присоединяюсь к пулу экспертов, которые очень скептически относятся к тому, что нам в итоге выдали. А причина здесь была множество, но самая главная была причина то, что у нас не было такой стратегической группы, которая бы разрабатывала такие документы. И на сегодняшний день в Татарстане вообще у татар нету вообще центра такого
исследовательского, политологического, который... Института нет. Институт, неважно, хоть как бы мы его ни назвали, Нет, который институт думал... это вот так и называется. Да, один из институтов, да. То есть это самая важная вещь, которая бы разрабатывала стратегию вообще жизни нации, говорила бы о самых о главных ее проблемах. Вот у нас этого нету. Без этой вещи мы можем говорить отдельно о культурных ценностях, можем об образовании говорить, но целостной картины у нас не будет. Да. То есть у нас сейчас в первую очередь у нас в этом, если создавать такой центр, там должны быть политологи, экономисты, политтехнологи, потому что именно вот эти пул этих трех направлений, он разрабатывает некое какое видение будущего, к которому мы можем идти. А говорить о культуре, культура это, конечно, очень хорошо, но поймите, если не будет татарского языка, не будет Республики Татарстан, никто не будет ходить на концерты всяких артистов, театров. Я вот маленький пример приведу. У нас, допустим, лет еще 30 назад, допустим, в сибирских регионах огромные залы собирались тогда, когда приезжали татарские певцы, тот же Шакиров, все остальные. Да? Сейчас я вот недавно был в Тюмени 2 месяца назад. Количество татар там увеличится год от года, но уже местные татарские общественные организации говорят, мы теперь самый большой зал собирать для татар не можем, потому что люди не приходят. Дело не в том, что татар нету, но потому что если человек не владеет татарским языком, если для него это не ценность, он будет слушать Диму Билана, Филиппа Киркорова, но не пойдет слушать, допустим, Решат Тухватуллина. Давайте еще послушаем, да, что в Магнитогорске у нас происходит. это самое важное. Мы услышали. Что нужно? Какие проекты нужны, чтобы... Чего не хватает в Магнитогорске? Ну, я думаю, что впереди, так сказать, процесс потери языка в регионах, он будет пока продолжаться. Вот, и весь мир трансформируется, я думаю, татары тоже трансформируются, и, безусловно, это уже сейчас двуязычный народ, и в дальнейшем тоже будет двуязычный народ. И, в принципе, есть, но при этом татары, которые плохо владеют или не владеют татарским языком, они продолжают себя ощущать и чувствовать татарами, безусловно. Вот. И есть еще 1-2 поколения, когда есть время на жизнь 1-2 поколений, когда еще можно что-то предпринять и сделать, в том числе и с языком. Возможно, это горизонтальные связи, возможно, это, так сказать, продолжение контакта, безусловно, с республикой, поскольку еще очень много людей, к сожалению, татар, не могут позволить себе там съездить в Казань и так далее. Это тоже проблема, это проблема финансовая, это проблема общероссийская. Вот эти вопросы тоже надо решать. Хорошо. Все-таки оптимизм не проходит. Да, хорошо, спасибо. И буквально в завершение коротко. Если бы вы были условно в этом центре, институте, театре и так далее, прорывном проекте, почему мы татары, чем мы должны гордиться? Мы должны гордиться тем, что мы самый развитый народ из числа нерусских Российской Федерации. И мне кажется, мы должны гордиться тем, что было вчера. То есть тогда, когда Татарстан, единственный из регионов Российской Федерации, выступил против закона Клишеса. Потому что это, я почему говорю, в политике очень большое значение имеет символы. Вот вся Российская Федерация увидела, что татары, несмотря на то, что там элита такая же вмонтирована в Российскую Федерацию, властную элиту, но мы единственные, кто может высказывать свое мнение и как-то пытаться отстаивать интересы. Мне кажется, для самосознание людей, для самоуважения это очень важный фактор. Хорошо, Дина? Меня очень печалят слова, гордиться тем, что было вчера. И я горжусь тем, что будет завтра. Я горжусь нашей молодежью, которая не молчит, а действует. И это самое главное. Хорошо, Марат, я горжусь татарами, людьми, которые действуют во всем мире и занимают передовые позиции. Мы должны гордиться своими героями, историческими личностями, которые внесли вклад в мировую и культуру, и во время войны героев сколько было, да, и сейчас вносят и в науку, и во все области нашей жизни и мироздания. Гордимся? Мы татары? Спасибо. Да, будем гордиться. Увидимся завтра. У нас время подошло к концу, к сожалению. В 16:30 на каналах ТНВ Татарстан и ТНВ Планета. Благодарю наших Спасибо экспертов. всем. Всего доброго. До свидания. Спасибо. Вот в этом-то вся... Где меньше? Так уже отстаивала. Чтобы Марат Вазых сейчас остановить. Это же локомотив же.